20 секунд Сейчас надо всем в Фарет и вратаря менять как минимум быстро плечо и шайбой завладеть вот это да 9 секунд так все ребята все тут бы матрос сказал 4, 4 секунды Ну, Руслан еще готов период как минимум все все, все. стоп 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 5-4. Остаточный рахунок. Молодцы. Все молодцы. И мы тоже, арсенал да? Арсенал потренируется еще. Вам немножко. надо потренировать, взять все да. 5-4 остаточный. остаточный рахунок. Не компанию. Тирос перемагает. Тирос сегодня перемагает. Я все-таки поглядываю на табло, потому что, ну... Ну, арсенал догонял всегда, догонять сложно тоже. 3-0 в первом периоде был провальный период. Я еще пытаюсь. Да, класс, игра. Молодцы, гравцы. Рукостыскание. Арбитры и Максим тоже все четко. Арбитры сегодня хорошо, еще важливо, что без травм, без поломок, ключик и всего. Ну, конечно, хочется, вот Руслан Начинашка, один из наикращих, все-таки заводной игровец такой, нужен в команде, вот он есть. И забивной, хотя там и были, и все же было, да, вот, если проанализировать на скорячок. В подобаек подсыпьте и будьте здоровы, дорогие, до новых встреч. Игры у нас по середам и пятница Мегамол играет. Суббота у нас теннисный день и среда. Не забывайте, смотрите, и поддерживайте всю Спорт, Орешка. И я думаю, все будет хорошо. Так, свет уже потихоньку. Счастливо, дорогие. Я думаю, интересно, бодро у нас проходят трансляции и наши игры просто супер -крипер. Поэтому смотрите наш хоккей, наш спорт, Винница и Орешка с вами. Чао-чао, пока.